Почти 4 десятилетия прошло с тех пор, как слон по имени Плай-Танг в последний раз видел человека, который воспитает его с младенчества. Эта встреча казалась невозможной, словно что-то из сна. То, что случилось дальше, тронуло бы даже самые закаленные сердца. «Вы абсолютно уверены, что это действительно он опасто?» — спросил Лоуренс Энтони, голос которого сочился сомнением и надеждой, глядя на старую фотографию молодого слона. На снимке у слона были добрые, спокойные глаза, и воспоминания казались чужими, словно принадлежащими жизни другого человека. Лоуренс Энтони было 63 года, и он возвращался в Африку после почти 40 лет отсутствия. Жизнь увела его далеко от африканской дикой природы, где он провел свою молодость. Но он никогда не переставал думать о Плай-Танге, маленьком слоненке, которого он помогал растить. Когда Лоуренс Энтони был в возрасте чуть за 20, он работал волонтером-исследователем с молодыми слонами в заповеднике Тула-Тула, месте, которое ощущалось как дом для него. Кто-то сообщил ему, что слон, соответствующий описанию Плай-Танга, вернулся в приют, и эта новость вызвала в нем сильные эмоции. Лоуренс Энтони не видел и не слышал о Плай-Танге на протяжении 38 лет, с тех пор, как слона перевели в другой заповедник. Все эти годы Лоуренс Энтони задавался вопросом, что случилось с малышом, который следовал за ним всюду. Теперь он не мог остановиться, желая убедиться, что это действительно его Плай-Танг. Он знал, что шансы невелики. Слоны живут долго, но они также учатся меняться и идти вперед. Когда он прибыл в заповедник, его встретила молодая рейнджер по имени Карл Бакли. Ей было около 29 лет. И она рассказала, что является дочерью Соломон Джеймса, с кем Лоуренс Энтони раньше работал. «Мой отец всегда рассказывал мне о вас и о Плай-Танге», — сказала она с теплой улыбкой, которая озарила ее лицо. «Он говорил, что вы с ним никогда не расставались». Лоуренс Энтони осмотрел заповедник и показал ей старую фотографию Плай-Танга, рассказав о тех особых моментах, которые они делили. «Он следовал за мной, как маленькая собачка», — сказал он. Его голос был полон старых воспоминаний. «Мы играли в прятки среди деревьев, но он всегда меня находил». Карл Бакли внимательно слушала, но на ее лице было видно беспокойство. «Лоуренс Энтони», — мягко сказала она, — «ты должен быть готов к любому исходу. Прошло так много времени, действительно, слоны хорошо запоминают вещи, но почти 40 лет – это целая жизнь». Несмотря на ее предупреждение, Лоуренс Энтони не мог отказаться от надежды. Он вспоминал особую связь, которая была у него с Плай-Тангом. Игривый взгляд в глазах слона, реакцию, когда Лоуренс с ним разговаривал. Эта связь казалась слишком сильной, чтобы просто исчезнуть, не так ли? Подойдя ближе к главной зоне, Карл Бакли объяснила, что люди видели возвращение Плай-Танга в заповедник около года назад. Теперь он был одним из самых пожилых слонов в заповеднике, и хотя, казалось, он узнавал некоторые места и предметы, никто не видел, чтобы он реагировал на человека так, как надеялся Лоуренс Энтони. Шансы были против него, но его решимость только усиливалась. «Я должен его увидеть», — тихо прошептал Лоуренс Энтони. «Даже если он меня не вспомнит, мне нужно знать, что с ним все хорошо». Когда он шел по знакомым тропам заповедника Тула-Тула, воспоминания обрушились на него, словно кинуло. Он чувствовал, как сильно изменился времени, осматривая окружающую большую территорию. Заповедник заметно вырос, и теперь сюда приходило гораздо больше посетителей, чем раньше. Это уже не было тихим, уютным местом, которым он помнил. Теперь оно было оживленным, с туристами, школьниками и учеными. Лоуренс Энтони провел утро, идя по тем же самым маршрутам, останавливаясь у зданий для рейнджеров, где раньше кормил молодых слонов.
Он не мог сдержать улыбку, вспоминая забавное поведение Плайтанга, особенно тот случай, когда малыш, слон, украл целую связку бананов из кухни. Проходя мимо учебных площадок, он заметил, что маленькие слоны играют, что напомнило ему, насколько игривым был Плайтанг. Во второй половине дня Карол Бакли привезла его к Соломону Джеймсу, который вышел из пенсии специально, чтобы навестить Лоуренса, услышав о его возвращении. Соломон выглядел старше, но его глаза все так же оставались яркими и любопытными. Они обнялись, словно старые друзья, делящие не только работу, но и глубокую любовь к животным. «Очень рад тебя видеть», — тепло сказал Соломон, похлопав его по спине. Идя рядом, они прошлись по заповеднику и обсуждали все изменения за те годы. Когда двое старых друзей делились воспоминаниями, Лоуренс Энтони почувствовал смесь чувств – возбуждение и нервозность. Он начал задумываться, сохранится ли у Плайтанга те же игривые черты. Но осторожные слова Соломона немного уменьшили его надежду. «Я не буду врать, Лоуренс Энтони. Мы видели Плайтанга несколько раз вблизи». Он изменился? Мудрее, да, но и более осторожен в общении с людьми. Эти годы его изменили. Та особая связь, что у него была с тобой, теперь может казаться для него далеким воспоминанием. Но Лоуренс Энтони отказывался сдаваться. Он верил, что все еще внутри его старого друга живет та самая глубокая связь. Он крепко держал старую фотографию, напоминание о прошлых временах. На следующий день в заповеднике состоялось торжественное событие. Посетители могли наблюдать за слонами на открытых полянах. Лоуренс Энтони знал, что Плайтанг будет там, и чувствовал, как сердце бьется быстрее от возбуждения. Мероприятие привлекло гораздо больше людей, чем он ожидал. Семьи, дети, фотографы и даже репортеры. Когда слоны вышли на свет, толпа стала еще более взволнованной. Лоуренс Энтони внимательно рассматривал группу слонов и вдруг увидел его, огромного, великолепного слона, спокойно шагающего по поляне. Его размер и возраст выделяли его среди других. Мусташ выросли длинные, красиво изогнутые. Его кожа стала толще и морщинистее, но его движения сохраняли узнаваемую грацию, с которой Энтони был знаком. Плайтанг остановился и, казалось, смотрел прямо через толпу, пока не заметил Лоуренса Энтони. Момент длился недолго, но он подарил Энтони искру надежды. Может ли Плайтанг его вспомнить? Он позвал Карол Бакли, которая стояла у края поля, и рассказал ей, что произошло. Она предложила, чтобы он подошел ближе после завершения мероприятия. Когда толпа начала расходиться, Лоуренс Энтони осторожно направился к полю, держась на расстоянии, чтобы не испугать Плайтанга. Он поднял фотографию и позвал его по имени с трясущимся голосом. «Плайтанг, это я», — сказал он. «Ты меня помнишь?» Уши слона задвигались, но явных признаков узнавания не было. Толпа разошлась, и зона почти опустела, остались только несколько работников и последние слоны. Лоуренс Энтони почувствовал, что надежда начинает угасать. Может ли он быть так близко к воссоединению со своим старым другом? И вдруг произошло нечто необычное. Другой слон толкнул Плайтанга сбоку, вызвав у него глубокий гул и подняв его хобот немного вверх в сторону Энтони. Это было чутье, но в тот момент сердце Энтони будто наполнилось новой надеждой. Карол Бакли, наблюдавшая издалека, заметила этот малый жест и быстро дала знак, чтобы он подошел чуть ближе, как он и сделал. И тут с осторожностью Плайтанг полностью повернулся к Энтони. Его уши разошлись в стороны, и он помчался к нему. Воздух словно наполнился напряженной атмосферой. То, что казалось тихим моментом, теперь стало наполнено ожиданием. Лоуренс Энтони замер.
Его разум был полон мыслей. Адресовал ли он злость или обиду, сделал ли он ошибку, но прежде чем он успел что-то понять, Плай-Танг обвил его хоботом его талию и поднял его с земли. Это было огромное животное, держащее его вверх ногами, и вся группа тех, кто остался, ахнула от шока. Всем, кто наблюдал, казалось, что слон собирается навредить ему, и паника охватила сотрудников, готовых помочь. Подвешенный в воздухе, Энтони мог только смотреть в глаза слона, отчаянно ища там признаки дружбы или гнева. Его тело наполнилось адреналином, сердце билось так громко, что казалось, вот-вот вырвется из груди, но он заставил себя оставаться спокойным, пытаясь понять, что происходит. В течение нескольких ужасных секунд казалось, что его судьба решена. И вдруг, так же внезапно, как началось это, Плай-Танг аккуратно опустил его обратно на землю. Его движения были необычно мягкими. Напряжение было снято, и Энтони выдохнул, не осознавая, что долго задерживал дыхание. Рейнджеры расслабились, а Карл Бакли подбежала к нему. Глаза ее были полны тревоги. «Ты в порядке?» – спросила она, тяжело дыша. «Что только произошло?» «Думаю, он меня помнит», — сказал Энтони. Его голос был полон удивления и облегчения. В его глазах было что-то, как будто он пытался вспомнить. Плай-Танг отпрыгнул назад, протянул свой хобот к Энтони, что казалось немного нерешительным, словно он все еще пытается понять, кто перед ним. Тот, кто раньше был для него таким важным. Энтони подошел чуть ближе, протянул руку, и его пальцы коснулись грубой кожи слона. Он увидел что-то в глазах Плая-Танга, любопытство и, возможно, даже узнавание. Медленно слон опустил голову, и Лоуренс. Энтони тихо произнес: «Плай-Танг, я никогда не забывал о тебе». Слезы наполнили его глаза, не только потому, что он снова увидел своего старого друга, но и потому, что он понял – Плай-Танг, даже спустя почти 38 лет, все еще глубоко внутри узнавал его. Поведение слона изменилось. Его нерешительность превратилась в узнавание, словно долго зарытая память вдруг ожила. Его хобот осторожно, с любопытством дотронулся до лица Энтони, словно снова узнавая старого друга. Казалось, время остановилось. Остальные посетители, рейнджеры и сотрудники наблюдали в полном восхищении, увидев возвращение дружбы, которую, казалось, навсегда потеряли. Атмосфера была такой мощной, что даже животные вблизи затихли. Плай-Танг вдруг издал глубокий гул, который напоминал мягкое мурлыканье. Звук, который Энтони хорошо помнил еще с тех пор, как малыш-слон любил укрываться у него на груди. Люди вокруг заметили, что перед ними происходит что-то исключительное. У некоторых появились слезы на глазах, тронутые этим редким проявлением связи. «Я никогда не видел его так с кем-то», – прошептала Карл Бакли в полном изумлении. «Похоже, он действительно тебя помнит». Энтони кивнул, переполненный радостью. «Он все еще здесь», – тихо сказал он, и слон мягко толкнул его грудь, затем поднял свой хобот вверх и издал торжественный трубный звук. Сотрудники заповедника разрешили Энтони провести с Плай-Тангом больше времени, надеясь, что их связь станет еще крепче. Но даже такое красивое воссоединение принесло и вызовы. Поведение слона стало непредсказуемым из-за долгих лет, проведенных в дикой природе. Персонал предложил аккуратный тест, чтобы проверить, ответит ли Плай-Танг знакомыми действиями, которыми раньше Лоуренс Энтони с ним занимался. Он придумал простую игру, ту, что он играл с малышом-слоном много лет назад. Прятался за деревом, а слон искал его. В надежде вызвать более глубокие воспоминания, он решил снова сыграть в эту игру в тенистом участке заповедника. Он шагал к группе деревьев,
а Плайтанг следовал за ним с осторожностью. Когда они дошли, Энтони спрятался за огромным баобабом. Его сердце бешено билось. Скрываясь, он наблюдал, как слон останавливался, казалось, пытаясь понять, что происходит. После короткой паузы слон подошел чуть ближе, машая хоботом из стороны в сторону, и искал знакомого человека из прошлого. Как и десятилетия назад, Плайтанг нашел Энтони, но на этот раз остановился и стал колебаться перед тем, как подойти ближе. Это была небольшая победа, которая дала Энтони надежду, что память слона могла проснуться еще сильнее. Однако игра опять показала изменения в поведении Плайтанга. Он колебался дольше и часто смотрел в сторону открытых равнин, словно ожидая что-то. Его инстинкты, очевидно, изменились после времени, проведенного в стаде дикого слона, сделав его более настороженным. Энтони понял, что, хотя их связь вновь оживляется, между ними все еще остаются барьеры, возникшие за годы разлуки. «Карл Бакли», — заметила она издали, — «Плайтанг становится все более неспокойным». Лоуренс Энтони. Она позвала его по имени осторожно. «Может, стоит дать ему немного пространства? Он сегодня через многое прошел». Но Энтони был полон решимости не завершать день так быстро. «Еще один шанс», — сказал он твердо. Он глубоко вздохнул и полез в свой рюкзак, доставая старый колокольчик, ценное напоминание о их ранних днях тренировки. Звук колокольчика когда-то сигнализировал Плайтангу о времени играть. Энтони тихо зазвенел им, и его ясный привычный звук разнесся по воздуху. На мгновение Плайтанг застыл, широко раскрыл уши и внимательно прислушался. Следующие несколько мгновений были решающими, потому что если звук вызовет плохие воспоминания или потревожит слона, все могло рухнуть. Энтони ждал, почти не дыша, наблюдая за реакцией Плайтанга. Это был важный момент, который мог определить все. Плайтанг сделал нерешительный шаг вперед, его глаза были сосредоточены на колоколе. Медленно он подошел к Энтони, протянул хобот и коснулся колокольчика. Сердце Энтони наполнилось радостью и облегчением. Он мягко погладил хобот слона и продолжил звонить в колокольчик, стараясь укрепить память. И вдруг произошло что-то удивительное. Плайтанг опустился на колени, опустил свою огромную голову на грудь Энтони, как он делал в детстве, когда хотел утешения. Это был жест глубокого доверия. Наблюдавшие за этим люди в тишине были потрясены, даже Карл Бакли, казалось, тронута. Их мирное воссоединение внезапно нарушил другой молодой слон, более молодой и агрессивный, который подошел в громком трубном звуке. Плайтанг немедленно поднялся и стал на защиту, вставая между Энтони и приближающимся буйволом, распушив уши в предупреждающем жесте. «Отступайте!» — торопливо крикнула Карл Бакли. «Пусть Плайтанг справится сам!» Младший слон отступил, не желая бросать вызов авторитету. Энтони затаил дыхание, глядя, как Плайтанг снова подойдет к нему, осторожно обвивая хоботом его руку. В этот момент он почувствовал себя вновь молодым исследователем, а слон, поскольку и сам, очевидно, чувствовал тоже, обрел уверенность. «Спасибо тебе, мой старый друг», – прошептал Энтони. «Ты все еще помнишь, как заботиться обо мне?» Это был особый, трогательный момент. Он задался вопросом, приятно ли слону воссоединение, и почувствовал, что внутри его все еще живет та самая искренняя связь, которая не исчезла с годами. Плайтанг мягко толкнул его грудью и поднял свой хобот, делая торжественный звук. В этот момент в его глазах зажглось что-то новое – признание, нежность или даже благодарность. Команда заповедника дала возможность Энтони провести еще немного времени с Плайтангом, надеясь, что их связь станет крепче. Но эта встреча также показала, несмотря на все,
по-прежнему есть препятствия, созданные разлукой и годами отделения. Энтони с нежностью смотрел на свою старую фотографию, напоминание о прошлом. На следующий день в заповеднике состоялось событие, на котором посетители могли смотреть на слонов в открытых полях. Он знал, что Плай-Танк там будет, и сердце его билось от радости и волнения. Мероприятие собрало больше людей, чем он ожидал: семьи, детей, фотографов, журналистов. Когда слоны вышли на свет и эту, толпа буквально зашевелилась в предвкушении. И вдруг в толпе он его увидел, огромного, величественного слона, спокойно и величественно шагающего по полю. Его крупные рога, длинные и изогнутые, выделяли его среди других. Его кожа была устаревшей, морщинистой, но движения сохраняли уверенность и грацию, знакомую Энтони. Плай-Танк остановился и, казалось, посмотрел прямо на Энтони. Минута длилась коротко, но дала ему искру надежды. Может ли он его вспомнить? Он позвал Карол Бакли, стоявшую рядом, и объяснил, что случилось. Она предложила: «Подойди немного ближе, когда мероприятие закончится». Когда публика начала расходиться, Энтони осторожно, оставаясь на расстоянии, чтобы не испугать слона, подошел к нему. Он поднял фотографию и тихо, с трясущимся голосом произнес: «Плай-Танк, это я», — сказал он. «Ты меня помнишь?» Уши слона задвигались, но признаков узнавания не было. Зона почти опустела, и оставались только несколько работников и еще несколько слонов. Энтони почувствовал, как надежда начала угасать. Неужели он так близко к окончательному воссоединению со старым другом? И вдруг случилось нечто неожиданное. Другой слон толкнул Плая-Танга сбоку, вызвав у него глубокий гул и подняв его слезообразный хобот чуть вверх. Это был слабый жест, но его было достаточно, чтобы пробудить еще большую надежду у Энтони. Карол Бакли, которая наблюдала издали, быстро дала сигнал, чтобы он подошел чуть ближе. Лоуренс шагнул вперед в тот же момент. Плай-Танк изменил все тело, расправил уши и уверенно побежал к нему. Атмосфера стала напряженной. Все ощущалось, как в моменты ожидания. Энтони чувствовал волну благодарности и радости. Это было воспоминание о том, что дружба и любовь не исчезают. Благодарю за внимание. Увидимся в следующем видео. Желаю хорошего дня.